Всем привет! У нас демонстрация работоспособности механической клавиатуры от компании Deepcool. Это моделька KG722, 65% с дополнительными клавишами еще. Так, по самой клавиатуре, как вы можете заметить, сверху у нас нет никаких нанесенных обозначений значения клавиш. Все они размещены вот здесь и видны, хорошо видны отчетливо под углом. То есть при правильной посадке за компьютер, хотя это стоит учитывать, возможно, это для кого-то плюс, для кого-то минус, все клавиши видны и довольно хорошо просматриваемые. Ну, конечно, это скорее для тех, кто слепым методом умеет хорошо печатать. Так, сама по себе подсветка очень приятная, лаконичная, в стиле основной клавиши Escape. Так, ход приятный, щелчки ощущаются, довольно красивая клавиатура. Сейчас она подключена, кабель здесь Type-C, он съемный, плетеный, 1,8 метра. В комплекте у нас идут щипчики для того, чтобы снимать клавиши. Также у нас сама коробка, клавиатура. Все так красивенько. FN-очку нажимаем, подсветочка меняется. Некоторые области, с которыми можно работать, мы нажимаем. Все очень и очень стильно. Я бы сказал, что это скорее вообще ближе к произведению искусства, нежели к клавиатуре как таковой. Но опять же, у каждого свой вкус, поэтому кому-то это может понравиться, кому-то нет. Что я еще хотел рассказать? О том, что клавиатура еще имеет гарантию. Гарантия от интернет-магазина Xcore. Куплена она была 26.06.23. Гарантия на 24 месяца. Соответственно, она еще на гарантии. Так, смотрим, где-то я находил вот да, пункт 24 месяца. Куплена за 291 рубль. Продаем мы, конечно же, дешевле. Ввиду того, что есть мелкие следы эксплуатации. Сейчас мы натерли ее, попытались очистить. Но здесь, опять же, пылинки. Это еще вне кадра мы попытаемся очистить. А так, я бы сказал, что она близка вообще к новой. Но, несомненно, для своих клиентов мы сделаем ее дешевле ввиду ее эксплуатации ранее. Вот так вот она просматривается. Ну, на самом деле, очень красиво, очень интересное решение у Deepcool получилось. Поэтому, если хотите приобрести, можете заходить на сайт f1shop.by и заказывать с доставкой по всей Беларуси. На этом все. Всем спасибо.